идем на ярмарку. Ну что-то очень много просветов, мало людей. А здесь всегда очередь. Закат. Ярмарка в Деснянском районе полупустая. Сегодня день независимости, день незалежности Украины. І що таке? Що трапилося? Щось трапилося, непонятно. Ну, побачимо, що тут продають дуже маленьке. Я перший раз такою бачу. щоб така була ярмарка. Може б сядемо. На 17. На 17. На 17. На на бістику, да, Боже, із самої весни да, і до самої да. осени. І не дорогає цена. Дві, між... Зелена. Солодка. Слава тридцять п'ять, гала, тридцять п'ять, кабачок 25, 15 есть. Перец 55, капи солодки. Перец обалденный. Баклажаны 25. Кавун 10 гривен. Я не знаю, говорят, народ побоялся. Кого бояться? Уже что нам бояться?

Это вот, тут, наверное, нет, нет, нет. А это вот такой тоже, да, пол Мясных и молочных продуктов нет. Ага. Малинка. 130. Лохина 130. Ой. Астры. Красота. Помидорки домашние. Почем помидоры? Желтые. 40. 40. Домашние помидоры 40. Я люблю желтые. Я тоже люблю желтые. Он Ага.

это хорошо, хоть у кого-то цветет. У меня не цветут. Загревала яблоко, бубен. Пока овощи ряды. Помидоры есть и по 80, и по 40. Вот 80. А огурчики в какую цену у вас? Сколько всего с меня? 70. ковыны по 10? Одеться. Это тусило. 40-50 гривен. Ну очень большие, да? маленьких не держит ну говорят что там дальше будет мясо персик так а здесь кукуруза по 15 гривен бундюэль и ракель уже

мелкая 10. Морква 25. В магазине дешевле, да? Или так? 17, 17 гривен в магазине. Так, надо колуна купить по 10 гривен. Сейчас они такие уже сладкие. На озере утята. Мама будешь мама их посты. О, пошло есть. Так, яйца 43, 37, 47. О! Их в конец поставили. Нет, это Алё... Алена. А, ну, мне писало, что а сало у вас? 180 Я поняла ранька, ворная, вот, нет,

Бережно. 180, О, 180. О, так, да. А это вы не режете ничего, да? Да, это по 100 по 200 гривен уже раздаю, выбирай. По 100, по, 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 по 200 гривен. Вот у этого мальчика ой, тоже что-то мы брали. я добирайте. 180. Сало 180. А почем сало? 180. 180. 180. Ти бачила, що тебе? 99, А, то по да, я ну, жив... поручила ну, 160 гривен. По 50. М -м -м -м, на зажарку по 50 гривень то що треба. 60 гривень купила ті, тебе на І Не надо смалець сделать. Правильно? Это точно Без смарки. На картошечку раз кинули. Да. І все. курочки, уточки, гусочки. Все внутри. О, я люблю внутри. У нас были внутри. Это вкусно. Ой, боже, меду... котлетка будет сочная, а сало здесь тест, помидорчик. Ой, боже мой. 140 творог.

Купила друзья вот такой кавунчик на 6 килограмм. Сейчас разрежу и проверю, ковун одесский. Сказали, очень сладкий. Не спелых не бывает. Срезала я вверх. Сейчас ну вот, видите, не очень толстая шкура. Сейчас дальше буду резать. Но классный, что я вам хочу сказать. Я уже попробовала. Такой сочный. Очень сочный. Класснютий, можно покупать. Но я буду есть-то без лимона. Так что, друзья, приятного нам аппетита. Цены практически одинаковые. Что на ярмарке, что на оптовом, на Троещенском рынке. Ну, можно найти чуть-чуть на 10 деревьев дешевле. А помидоры в ТБ по дешевле, чем на рынке. Вот такая у нас ярмарка сегодня не очень большая. Сейчас куплю ковун. Сало я купила. Спасибо, что смотрели меня, дорогие друзья. Ставьте лайки, подписывайтесь. Самое интересное еще впереди. До новых волнующих встреч. Пока-пока.